Максим воспитанник, он с детства был у нас в команде, в клубе. Мы надеялись, что он должен сыграть свою игру. Я несколько раз после неудачных для него, может быть, игр с ним беседовал, разговаривал, чтобы он вспомнил, как он играл, как он заводился, чтобы он вернулся в то состояние, когда он был в Днепре, чтобы не витал в облаках, что где-то он куда-то уже уехал. Он должен доказывать, что он э, полноценный игрок стартовой пятерки. Он это сегодня доказал и предыдущие игры доказывал. В целом хорошо, концентрировано. Сыграл против очень сложного соперника. Он играл против Биллица, Это непростой парень и бросить может, и пройти может. И он сегодня с ним достойно сражался. Александра Мишулу точно так же, как и Владимира Геруна, привлекали к тренировкам к основной сборной. Это, в принципе, не моя идея, а это идея Александра Анатольевича, потому как он вспоминал, как это было в их времена, когда сборную Советского Союза в основную приглашали одних из лучших игроков молодежных команд. И это всегда была молодая кровь, и было полезно и игрокам основы ну понятно молодым само собой игрокам основа была полезна э, что уже может быть свежая кровь есть уже конкуренция и видите то есть мы здесь не ошиблись то есть уже сегодня Александр выходит и ну, не портит, это мягко сказано, а так он э, помогает и неплохо помогает э, команде. Ведь, yeah. На самом деле критикуют нас э, и нас, ребят, кто люди? Ну, неизвестные люди, понимаете, как поэтому это даже критика сложно, сложно назвать. Если есть объективная критика, когда люди тебе в лицо или с, с именем, фамилией, которые что-то в жизни достигли, добились, и объясняет и подсказывает, что вот вы здесь сделали неправильно, если будете дальше работать, то будет другой результат. Это понятно, она должна быть такая критика. А когда неизвестно кто что рассказывает ребятам или там тренеру как играть в баскетбол, то я думаю, это те люди, которые даже не в состоянии этим парням шнурки завязать, понимаете? они им дают какие-то комментарии. Поэтому самое умное в этом случае сделать то, что сделали ребята.